Всім привіт, черговий день, терапій, сьогодні я буду говорити з жінкою, яка займається Тепер Це є такий посуд пластиковий, американський. От вона тут біля супермаркету на такому вуличному маркеті продає цей посуд. І в мене є, в неї є пропозиція для чого займатися якоюсь там, американською компанією, якщо можна робити бізнес з українською компанією, підтримувати вітчизняного виробника. і заробляти навіть больше І и... Перед тим, як їй запропонувати, треба звичайно зрозуміти, чим вона живе, як вона заробляє ці гроші і так далі, які треба робити обороти. Ну тобто дізнатись про неї трохи більше, де, що я зроблю зараз. От але вже потім, коли з нею зустрінемося на, на, на другій, або там можливо на третій зустрічі, вже я їй покажу суть нашого українського бізнесу. Але можу нікому теж звернутися, тому що я ж так, а це нормально такі хедхантинг. Є ж люди, які працюють на у роботах, але якщо мені треба там, фахівець, якщо мені треба людина, яка там, не знає свою справу і в неї очі горять, то я ж можу її запропонувати, правда, переманити або щось таке. Це нормально є і чому б в нашому бізнесі прямих продаж також цього не робити. Побачимо, що цього вийде? Добрий день, це раз. А скажіть мені, будь ласка, е, да. якщо мене цікавить бізнес, так? Ну, мать вот, допустим, я хочу заработать там 2000 долларов, да? Что для того требуется сделать? И за сколько времени можно выйти на такие доходы, какие-то быть оборот, сколько мои быть людей в команде и так далее? Потрудиться минимум год-полтора. Год-полтора. Сразу не бывает. И, это... Я понимаю. Но это в первую очередь надо стать консультантом, а потом ага. себя команду строить. Ну, какие-то мои оборот э... Ну чем больше оборот, тем больше. Не, но я Вы разумею. же понимаете, что в компании прямых продаж или в сетевой э, границе заработка нет. Все, я вам задал тысяч... конкретное запитание, допустим, 2000 долларов, чтобы набрать на такие обороты. Со скидки... Ну такой типа я. 50 э... тысяч гривен угу. грубо говоря. Угу. Ну, оборот, смотрите, я могу рассказать суть бизнеса, как здесь. Суть бизнеса я понимаю. Ну, сколько мне нужно делать оборота, чтобы иметь чтобы, чтобы такой доход? 1200-300 в месяц. 300 тысяч в месяц. Но это не лично, это группа должна делать по-другому. И сколько должно быть людей в группе? тем лучше могут быть и менеджеры под вами. Есть менеджер, есть директор. Под директором три и больше менеджера. То есть, став директором, можно еще и зарабатывать в дочерней группы. Каждый месяц по 3% и каждый месяц по 2500. По 3%. В да. Это с дочерней группой. Это когда директор стал. есть, То -то я как консультант, маю скихи, 25%, 25, 25 за СБСТ. И 3% с... с группой? Конкурент ничего не имеет, имеет менеджер. менеджер. Менеджер имеет от 3 до 4% от оборота группы, плюс, 3 -4 если он идет оборота. по формуле успеха, 2,5%, плюс, если он в авангарде, от 4 до 10 тысяч дополнительного дохода. Если он не менеджер, а директор есть, под ним менеджеры, то с каждой дочерней группой по 3%, и тогда дочерняя группа и сам лично идет по формуле по 2,5 тысячи. А сколько вот, в Украине, допустим, зарабатывают топ-лидеры там топ -ревер? Ну, какие есть потолок? Ну, Потому что они типа все говорят, что он на он... 30-40 тысяч менеджеров зарабатывают. 30-40 тысяч менеджеров. Ну, есть зарабатывают. А то тобто, тут такие, чтобы зароблять там по 100 тысяч таких немало. Вы можете стать дистрибьютором после того, как станете менеджером, можете стать дистрибьютором и зарабатывать. Ну, у нас в Украине есть такие люди, которые... Які... Дистрибьюторы есть, которые зарабатывают. По 100 тысяч больше, да? Да. Ага. Есть дистрибьюторы, которые зарабатывают. А менеджеры, покажется продукт приблизно 30 40-го, да? От 700 гривен до 30-40 тысяч. Это все зависит от того, сколько менеджер как менеджер работает. У ну, вас просто же є досвід, а у вас є там люди в группе, допустим, менеджери, які заробляють есть, такі конечно, гроші. И за скільки часу вони вышли на полтора года. Но Я начинала почти с нуля С года? Да А в этой работе, это ну, типа, спочатку пятое время да? Потом какие-то отдельные виды работы час. Ну, сначала, как бы, свободное время от работы Потом это было основной моей работой Я прикладывала усилия угу. Ну, кто как, понимаете? Есть домохозяйки, есть где-то... Кто-то совмещает одну работу Нет, конечно собой тут самое главное приглашать людей для того, чтобы они делали оборот. А? Ну, чтобы зарабатывать такие великие деньги, то нужно выйти на тот уровень, чтобы, там, допустим, завершить работу и сфокусироваться чисто на этом. Нет, вы можете пока не оставлять работу, нет, я а разлею, не что пока нет. а когда уже чуть-чуть у вас пойдут обороты, можно mm -hmm. и открыть частное предпринимательство mm -hmm. и работать. Со временем можно открыть и дистрибьюторный центр. Сейчас компания открывает. В Киеве вот открывают тоже. Uh -huh. Потому что есть такие районы в Киеве, где далеко нету рядом ни одного дистрибьюторного центра. Uh -huh. okay. То есть получается на правом берегу есть один только дистрибьюторный центр. На, на левом, да, на uh -huh. левом аж три. Uh -huh. А не на правом два. Один на Аполлоне, один в центре. Uh -huh и два, один на поздняках, один на дарнице. Не да. помню, но ну, это посуда, в принципе, люди как бы купуют, а это не товар первой необходимости и... Ну, товар первой необходимости это продукты. Ну хорошо, а, а какие вот самые типа вот, ну, там, секрет продаж, да, с вашего досвиду? Презентация. Что требует делать, чтобы, быть успешным? Проводить успешнее. презентацию. То есть показывать изделия в действии, приглашать людей. Изделия в действии. А люди уже потом сами захотят купить. Каталоги наши не работают, здесь демонстрации. Каталоги не работают. Если люди не знакомые с компанией, каталог не работает. Uh -huh. Но ну, возьмите даже тот же, ту же помаду или аромат, вы без пробника, без презентации, вы не продадите. Uh -huh. Как бы вы красивый аромат не рассказывали, человек, пока на себе его не попадает, ну, он не купит. Uh -huh. Так же и здесь, когда он не увидит действие, uh -huh. Допустим, бутылочку, да, не вопрос. Uh -huh. Может человек подобрать, можно рассказать. А более дорогое изделие, его нужно увидеть здесь, uh -huh. прежде чем захотеть купить. Я понял. А можно бутылочку? Да. да. Но опять же, то, что я вам зарплату озвучила, это человек получает деньги в руки. Ну, примерно. Как он же еще может продавать зарабатывать как консультант 25 процентов плюс у нас менеджеры получают еще подарки вот в прошлом uh -huh. месяце менеджер за оборот такой был там оборот 80 тысяч получил сковородку которая стоит 34 тысячи да что же за заработка? сковородка стоит 4 тысячи ну. есть разные есть uh -huh. и 10 есть и 6 есть и 5 uh -huh. разные сковородки yeah, разные uh -huh. цены uh -huh. Опять же надо, ну, понимаете, эти изделия видеть в действии. Я разумею, как. Вот сковородки наши. Вот цены сковороды. Пять с половиной, что? Цена консультанта минус двадцать а ты знаешь, если типа, есть акция, то все равно цей, ну, доход сохраняется 25%, а да? У нас каждый месяц есть акции и предложением. То, как правило, продаются с да? Ну, в основном. А, ну, Но, если взять, типа, весь оборот, да, вот сколько это эти спецпредложения? наверное, 80, да? Ну, не всегда. Есть же еще внутренняя распродажа. Есть каталог основной. Допустим, есть предложение, вот смотрите, к примеру, да, есть распродажа с условием. Есть просто распродажа, а есть ага. распродажа с условием. Видите? Ага. Чтобы купить, допустим, эту хлебницу за полцены минус 15%, ага. нужно купить с основного каталога на 1000 гривен изделия. Ага. То есть, есть спецпредложение, есть человеку, допустим, он что-то ему надо, но он не хочет ждать, когда акция. Ага. Он покупает так. Да. Угу. Опять же, понимаете, те которые люди знакомы с изделиями и пользовались, это с ними им достаточно сказать, какая там акция и все, которые знакомы. Угу. А которые не знакомы, им нужно показать это изделие. -то с -то с -то угу. Потому что я сама вот, когда мне девочка принесла каталог на работу, я посмотрела, открыла, какая-то пластмасса по сумасшедшим ценам. И я угу. ей сказала, спасибо, мне не надо. Угу. Потом одна рассказала, вторая рассказала, а через год только созрела, чтобы а. кто-то пойти купить. У нас масло по самой ценам. Да? <силит> okay. А, как и есть. А. Вот когда я начала пользоваться этими изделиями, когда я поняла, а. что они себя представляют, ага. тогда уже и другое отношение. Я понял. А конкуренция величезна, правда, на самом деле. Ну, просто таких подобных, ну, здесь по якости нет, а по, по, дизайну же очень много, то и продается даже в супермаркетах. А <силит> вы Возьмите в руки одно и возьмите Нет, Нет, это просто, я на это про то не говорю. Да, да, да. Я, ну, и, это, это, Я как из-за того, что конкуренция стоит. есть нечистоплодные дистрибьюторы и менеджеры. Что, что значит? Ну, которые в интернете продают по своей цене. А, типа, такие, ну, по типа, демпинг, да? А такие А, а наша вот это делают? А? А наши вот это делают? Они ничего не делают там подарки получают, где-то там зарплату получают. Я же не знаю, для чего они это делают. Не я помню. этого не делаю, мои менеджеры этого тоже не делают. Ага. К сожалению, мои через интернет ничего не продают. Да? Зря. А сколько а у вас есть таких э, ну, стабильных э, менеджеров? менеджеров в вашей группе? За, вы, кажется? Ну, в рокер, в да, в бизнесе. А, ну, в бизнесе я сейчас я вот в сентябре будет три года, как я стала дистрибьютором. Дистрибьютор. До oh, этого я была три года региональным директором. Ну, сколько у вас от, на, людей, которые активно занимаются? Ну, ну, активных, вот смотрите, у меня в центре около 400 человек. Uh -huh. Активно занимаются, ну, человек 180. 180? 100 или 80. А, 100 или 80. А те, которые <свят> вот, постоянно что-то покупают. А, просто покупают. Приходят... То, что не зарубляются, они просто покупают, да? Да, есть же разные, есть, которые продают. Ну, продажников, ну, человек 10-15. 10-15, такие продают. И вони попадають. з того же и живут, да? Есть и такие. А скил у вас есть таких людей, которые просто назимаются китавами, -то з того и живуть. Мы ну, в основном менеджеры. До ну, скипи, 10 таких, да? 7. Ну, Ну, опять же, у кого-то есть муж, который, допустим, у меня мужа не было, я на этом зарабатывала, я с этого... Я у меня есть несколько человек таких. Угу. Но, опять же, кому что надо и кто что хочет. Я Вы разумею. Вы понимаете, если же у женщины есть муж, который ее обеспечивает, зачем ей прикладывать массу усилий, когда она угу. может покупать себе все, что она хочет, и что ей угу. Я выразил. Спасибо большое, я вам позвоню? Да, пожалуйста, можете в центр подъехать На Дарнице, да? Да, метро Дарнице, новый выход метро да. То есть, если отсюда ехать, остановка по Пудре Там Происк же, там, типа, Пузатая Хата и так дальше, Напротив да? Напротив Пузатой Хаты Ага, окей, спасибо большое Спасибо Ну, что вам сказать, на самом деле не так страшно было, как сначала я себе думал и реально я даже и не думал, что Слухай, ми можемо запропонувати щось набагато краще, тому що ну, посуд, ніби я розумію, що не класний. Реально я сам його користуюся, але ну, це не є такий товар, що там ну ти кожен місяць його купуєш, та, і реально можна на товарах першої необхідності на постійних витратах реально робити хороший бізнес, і причому наш український підтримувати українського вітчизняного виробника. І реально в мене є для неї краща пропозиція. Але треба трошки більше познайомити, знаєш, що, там зустрітись ще раз мінімум два, і зробити їй пропозицію, просто закохати в, в наш продукт. І я думаю, що я зможу це зробити, тому що, ну, типу, знаєте, якщо типу, є одне, є друге, є третє, і от е, ми можемо запропонувати її дійсно краще. Е, Доходи і, і так далі, улять собі, вона працює 9 років, а в неї тільки сім людей, які ну, живуть з цього бізнесу і там нормально заробляють, а всі решта в неї там от, просто покупці, і ну, скільки можна купувати там посуд. Ну, купив там, ну не знаю, 10 там всяких там поємничків і того всього. Ну і все, треба шукати нових. А Слухай, класно. Піду до неї через кілька днів, вже зустрінусь на її території і зроблю її пропозицію, я говорю дзвони кармінної, я не неможливо відмовитися.